Новий уряд, нова країна на Україну чекає нова хвиля реформ? Принаймні, отак от стверджують майбутні урядовці серед першочергових змін: це реформа судової системи, децентралізація влади і боротьба з корупцією. Тощо, які сфери необхідно реформувати в першу чергу, що думають з цього приводу українці? Дивимося далі. Ну а після розмови на цю тему з експертом. Українцям не потрібні довгі агітаційні листівки майбутніх депутатів. Які сфери потребують першочергових змін. Вони знають із власного досвіду. Два місяці тому ані стало зле, сильно боліли горло та голова. Дівчина злякалася не на жарт, тож вирішила викликати швидку. До державних медичних закладів Аня раніше не зверталася, тому була вкрай здивована відношенням до пацієнтів та якістю лікування. Не було встановлено діагнозу, точно, тобто забирали мене з мінінгітом, лікували від ангі. І в результаті невідомо. Ну з чим я попала. Ані доводилося полоскати горло холодним розчином, бо гарячої води в лікарні не було. Купувати дорогі ліки в єдиній аптеці на весь медичний заклад та худнути на дієтичному лікарняному харчуванні. П'ять днів проведених у стаціонарі, дівчина запам'ятає надовго. В першу чергу нам просто необхідно змінювати систему охорони здоров'я, оскільки вже в найближчому майбутньому нам не буде кого лікувати з таким підходом до медицини. Про особливості сфери охорони здоров'я. Ов'я про те, де що з іншого боку знає, і Євгенія Каряка дівчина очолює приватний медичний центр. каже, малому бізнесу працювати дуже складно. Вимоги, що суперечать одна одній, і п'ять перевірок на місяць, вже стали звичними. Перевірок много перевіряють абсолютно всі моменти. Перевіряють документи, здання, умови роботи тих слові ну іноді перевіряючому треба знайти ті навіть там, де там немає. Окрім бюрократії, давлять і податки. Бізнес молодий, тому про надприбутки говорити поки рано, ба більше левова частка того, що вдається заробити, підприємство відраховує державі. Якщо податковий тягар не зменшиться, то можливості вести та розвивати справу просто не буде. Бізнес і длини взаємодійствувати на і облаження длажно. Повинні... Однозначно бути реформована для того, щоб у людей була можливість працювати. Змін прагне і підприємець автолюбитель Олександр. Це ужас Яма у нас на виїзді визді двора. І вже от скільки лет у мене права, столька і ямік. А за кермом чоловік уже 12 років. Зараз їздить на позашлюховику. Тільки на такому авто можна їздити українськими дорогами, але й він інколи не витримує. Минулого року через ями на дорогах ремонт автівки обійшовся Олександру у 10 тисяч гривень. На цей рік ліміт вже вичерпаний, тому й заїхав на станцію самообслуговування, щоб, хоч трішки зекономити. Я приїхав на станцію з Вот, ось, ось цим от. Я вскочив яму, і масло вытекло. нього То есть Тобто прийшов в негодность. Нужно його менять. І сказали на станції менять два стоїмості его 1800 гривень. один. реформи у сфері ЖКХ мають бути першочерговими. Впевнений Олександр. Якісне покриття доріг допоможе зберегти життя і водіям, і пішоходам. Основне, що желаємо, і всі, і я, і всі автомобілісти мене підтримують, Срочно ремонтировать дорог. Дорог у нас нет. Якщо б всі передвиборні обіцянки президентів та урядовців незалежної України були дотримані, то медицина, бізнес, дороги усе це було б на найвищому рівні. Більше того, Україна вже мала увійти до двадцятки найрозвиненіших країн світу з високим рівнем життя та доходів, достойними пенсіями та відсутністю пільг чиновникам. Лишається тільки сподіватися, що новому уряду на цей раз вдасться реалізувати завдання народу. І нові менеджери нашої країни зроблять це якісно та швидко, як самі обіцяють. Ілля Кенікштейн, підприємець та громадський діяч, автор економічних статей у найпрестижніших виданнях світу. Один із експертів реанімаційного пакету реформ створює бізнес-проекти не лише в Україні, а й в країнах Європи. Серед його інтересів наука, інформаційні технології та робота з медіакомпаніями. Ілля, добре утро. Добре утро. От Ми видели, яких реформ хаті українці. Що ви думаєте? По поводу? Ну, Во-первых, спасибо, що пригласили на ефір. Очень приятно. Я думаю, что украинцы в первую очередь хотят, наверное, не столько реформ, сколько изменений. Вот. То есть просто реформа это некая форма, которую власть навязала. То есть как бы людям, люди хотят просто жить лучше. То есть они хотят, в общем-то, просто на совершенно банальном ежедневном уровне, то есть как бы они хотят каких-то абсолютно конкретных изменений, так чтобы, когда ты утром вышел, чтобы ты почувствовал, что эти изменения уже наступают. Это самое главное. То есть я, не очень, я достаточно скептично отношусь именно к понятию реформы, потому что в моем понимании реформы это то, то что по сути, меняет от, допустим, хорошего к отличному, либо вот хотя бы плохого, то есть, как бы, к хорошему, да, то есть, как бы, у нас же, если мы, в частности, говорим про основные вещи такие, как борьба с коррупцией, или, или судебная реформа, или же реформа МВД и права, и, и, и других правозащитных организаций, то есть, как бы, это, по сути, не есть реформа, то есть, как бы, это, по сути, создание этих организаций, заново с Но нуля. учтите, что такие преобразования всегда и реформы проходят без, не безболезненно для да, людей. Да, безусловно, конечно. То есть, как бы... Э во многих странах опыт показывает, что, болезнь, что, что реформы, в общем-то, то есть как бы они достаточно болезненно воспринимаются Да, вот, вот. например, действительно, должны такие кардинальные изменения, по-моему, по другого пути нет. Вот, например, если взять Польшу и Украину в 90-х, да, они приблизительно да. на одном экономическом уровне абсолютно. были. Но сейчас Польша мы знаем, это развивающее, стабильное государство. Но это результат, в принципе, этой же шоковой терапии, о чем мы говорим, да, Кабальцеровича, который сделал да, упор абсолютно. на малом и среднем бизнесе. Но сначала его ненавидели, а сейчас он Герой, то как думаете, у нас есть вот эти смелые люди, которые могут сделать эти шаги? И Вы знаете, э, ну, во-первых, безусловно, есть, то есть как бы Украина ⁇ это одна из, на мой взгляд, самых потенциальных э, э, стран, да, как я как-то сказала о том, что Украина является, как э, страна является трудным ребенком с тяжелой судьбой, но очень, э, на мой взгляд, хорошим, надеюсь, будущим, вот, но как государство пока что, к сожалению, это кооператив по распилу бабла извините за сленг. то есть как бы, но а, что значит э, э, быть лидером и не бояться изменений, то есть как бы не бояться вот э, этой шоковой терапии, то есть как бы на мой взгляд э, лидер нации или лидер страны, он как раз и должен быть впереди всех, он должен э, провести людей через какие-то, может быть, негативные изменения, но у него должен быть достаточный кредит доверия для того, чтобы люди даже ненавидя его так или иначе верили в то, -то что то, что он делает сегодня, он делает правильно. У нас, к сожалению, пока что этого еще нет. Но вот Грузия достаточно, с достаточно успешных реформ начала государственное преобразование в э, своих структурах, например, МВД или, другими словами, позли полиция, сказать. Mm -hmm. э, вот аналогичный путь советует украинский э, украинские власти Евгений Комаровский. Это известный детский врач, телеведущий, публицист, который, э, собственно говоря, не боится э, говорить о политике. Вот на днях что он сказал. Цитата буквально. Ни одна реформа невозможна, пока в стране не будет работать закон. Главная задача государства это порядок. Для поддержания порядка существует милиция, суды, прокуратура. Пока эти три структуры не будут работать в соответствии с законами, любая реформа обречена. С каких реформ нужно начинать, как вы думаете, Илья? Ну, я считаю, то, что в первую очередь необходимо все-таки разрешить конфликт, да? необходимо все-таки закончить войну. Это самое главное. Когда мы говорим про реформу, на мой взгляд, первым, безусловно, то есть это судебная реформа, потому что это как основа основ, да, если так или иначе не создать судебную систему в стране, то есть то никакие реформы никогда в жизни не получится. То же самое касается МВД, да, то есть человек должен себя чувствовать защищенным. Когда мы сейчас входим в тяжелую, надеюсь, не очень тяжелую, но так или иначе достаточно трудную зиму, то есть как бы, мы все должны понимать о том, что наша милиция или полиция в будущем, то есть как бы она нас бережет, что мы сможем uh -huh. всегда к ней обратиться и так далее. Помимо этого, естественно, что дерегуляция власти, да, то есть как бы она очень важна. А вообще в принципе, то есть так как я... Апологет различных инновационных э, изменений. То есть я считаю, что ни одна власть на сегодняшний день э, она не, она не состоятельна, если она не занимается э, развитием именно э, в инновационном смысле, она не, если она не думает э, о будущем своем в контексте энергетической независимости, да, как это сегодня происходит с большинством стран мира. А, то есть мы говорим сейчас про независимость не от а, северных соседей, mm -hmm. и не от а, европейских соседей, мы говорим независимость в целом, да, то есть как бы об этом нужно думать, то есть это, это достаточно важно. Когда а, власть а, внедряет а, 3G в стране, да, то есть как бы это очень важно. Мы да? вот то тоже ждем, ждем, да. не дождемся. Да, ну вот мы как раз в РПР этим занимаемся достаточно давно, то есть как бы мы а, уже устали вести диалог с властью, Наде надеемся, то, что все-таки мы этот а, проект добьем уже до конца. Вот, кстати, сегодня или завтра, последний день... Когда по указу президента номер 613 7 июля, значит, соответственно, должен был произойти конкурс на, на 3. Угу. Его нет. Указ буквально не остается буквально несколько секунд. Как контролировать власть? Ведь в принципе мы их наняли. Это обычные менеджеры, которые должны исполнять волю народа. Знаете, власть достаточно тяжело контролировать, потому что власть у нее гораздо больше всяких инструментов для обмана. Поэтому, для обмана народа, поэтому власть, не, ну, достаточно тяжело контролировать, если власть нацелена на обман народа, да, то есть, как бы, поэтому мне кажется, что, наверное, сегодня нужно больше объединяться в какие-то гражданские инициативы, создавать альтернативные инструменты власти и влияние на власть, да, то есть, как бы, для того, чтобы... Проверять власть каждую минуту, каждый день. То есть власть должна понимать, что они не победители, а то, что они наемные угу, работники, работники. Нанял их народ. Ну вот, кстати, народ, наши зрители тоже многое пишут. Каких реформ они хотят? Среди прочего, Сирика Валентина написала, в первую очередь, восстановить обороноспособность страны, взять под контроль границу, ситуацию на Востоке. А потом уже внутри наводить порядки. Это медицина, образование, экономика. И хочется обратить внимание на культуру и спорт. И, конечно же, надо обязательно развивать сельское хозяйство. Про деревни и села как-то все забыли были, а это, на мой взгляд, очень важный вопрос. Продолжаем дискутировать с вами на эти темы, на тему реформы. А вам огромное спасибо. Надеюсь, что вы в последний спасибо. раз встретились, нагадаю, в студии Снеданка. Бувилья Кеникштейн, Кенигштейн, предприемец и громадский деятель. Вам за разговор. Ну, а справді я очень люблю ранок, особенно если это ранок с вами, Якоб Далее будет.